Так, добрый день. Процесс пошел. Снова та же причина, стук. Ну, сейчас как бы поэтапно иду. Уже перебирал все, что мог перебрать. Сейчас еще одну причину нашел. Снял подвеску. Сейчас я, наверное, стулку принесу. А то мне стоять не всегда удобно. Вот, на высоте показывать. В общем, снял подвеску, думаю, проверю уже и там. Может быть, так вроде бы монтировками пробовал вот эти сайлентблоки, все. В общем, люфтов не было. В общем, есть маленькая причина. Сейчас я ее буду устранять. Я еще не придумал, что делать. Сейчас я вот покажу здесь. Так, оно видно, оно. Я сейчас, наверное, поставлю. Я стул специально принес, чтобы можно было ниже поставить. В общем, там в болту, сейчас оно будет так видно. Ага. В общем, снял я подвеску. В общем, тут эти сайлентблоки все хорошие. Ничего не болтается. Разбито отверстие. Ну, может быть, это и есть та самая причина. Не знаю, это как бы сайлентблоки поменял два сайлентблока на подрамнике. Остальные вроде проверил, вроде бы нормальные. Бляха-муха. Так, теперь вот тоже сейчас залез сюда. Сейчас я... Где этот болт? Оно так видно, нет? А, во. Вот тут у меня... Сейчас я вставлю болт. В общем, оно... Видно, да? В общем, 13,6. Вот здесь в болту 12. Тут как бы увеличенная шейка. Вот. Тут 12. А там 13,6. В общем, разбито. Ну, болт был затянутый. Я не знаю. Ну, вот как, допустим, ну, это два болта. Я не знаю уже, какой из них я снял. Ну, вот. Вот след бы как бы должен оставаться какой-то. Вот там немножко блестит. А на этом болту второй. На втором. Я не помню, какой с какого я снял. Вот. Следа не остается. В общем, ну, в любом случае там 13,6. Сейчас я не знаю, либо шайбу буду варить сюда, выточу шайбу, буду варить. Либо, ну, тут толщина 4. Вот это. Мог бы я на токарном станке согнать, сторцевать до размера, до 13,6. И потом, чтобы оно как бы типа село туда и люфт убрался. В общем, не знаю, что делать. Оно жалко, конечно, болт переводить. Ну и там варить надо. Это все выставлять надо будет. В общем, не знаю. Отдельно шайбу выточить. Ну, что-то надо делать. Может быть, вот это оно и есть. Хотя болт был затянутый. Вот, если слышно. Ну, а здесь, конечно, на подвеске. Ну, тут маленький люфтик. В общем, с этим надо что-то делать. Вот это вот
туда-сюда вот, люфтов нет. Здесь тоже нет. На шаровой, вот шаровая. Ну, сейчас я не повернешь. Надо или ключом сейчас. Неудобно и телефон держать. Сейчас. Вот так. О. В общем, ничего разбитого нет. Ну, стук такой-то. Бах-бах-бах-бах. Ну, неприятно. Ладно. В общем, здесь все нормально. Вот недавно разбирал. Тоже ролик снимал. Отверстие, вот, что я засверливал, показывал. Ну, чтобы грязь туда сходила. Вот я сейчас разобрал. Наверное, неделю-две дожди были. Вот тут грязь не собралась. Все вымывается. Повысверливал вот там дырки. А то ж прям выгнивало все. Тут ржавое было. Ну, это как бы типа по ходу. В общем, буду что-то делать с вот этим отверстием. Потому что стук... Может быть, сейчас я на токарном выточу шайбу по этому размеру. Но здесь 3 толщина. Возьму 4 шайбу, выточу. И как бы сделать в нем на 13,6, чтобы оно как бы в это вошло в это отверстие. В общем, что-то буду мудрить, потом покажу. Попробую шайбу выточить. Тут у меня и так работы. В общем, тут занимайся и занимайся. В общем, как на свалке тут живу. В общем, все надо. В общем, нашел железку, пятачок. Сейчас засверлю на 12, буду делать шайбу. Сейчас подгоню под вот этот болт, не знаю. Ну, сначала сделаю шайбу, а буду ее приваривать не буду. Я еще не решил. Ну, в общем, что-то буду с этим делать. Сверло на 12, ровно 12. Сейчас я засверлю и проверю, насколько оно, ну, как бы плотно будет, не плотно. Так, где там у меня вода? Не получилось. В Молдавию отказались ехать несколько приглашений. Что тогда обсуждают на винодельне? Спецслужбы США шпионят за теми, кто пользуется смартфонами. Что-то разбило слабовато тоже так. Не знаю, это мне не нравится. Хотелось бы плотнее. Хотелось бы плотнее. Владимир Путин постоянно и регулярно получает информацию о ситуации. Ну тут десятка получается. Белгородской области от военных, пограничников, спасателей местных властей. 1,5 десятки в плюсе. Атаки против гражданского населения Шебекина. Подробности сообщили в Министерстве обороны. Ну что, попробовать вот так. Забивать же я тоже не буду. Ладно, попробую сейчас другую шайбу. Так, выточил я кольцо. Уже поставил. Сейчас я его приварю. Нет у меня полуавтомата приваривать. Ну, сейчас электродом приварю его. Как получится. Покажу. Я ж его... Так, вот я его уже поставил. Видно колечко. Подтянул болтом, но чтоб не сместилось. Ну, взять, открутить, что ли, чтобы показать.
Сейчас я попробую. Вот такое колечко я сделал. Тут специально фаску сделал, чтобы сваркой лучше приварилась. А тут бортик 13,6 оставил, чтобы там в разбитое вошло. Ну, оно как направляющее. В общем, вот так вот. Сейчас зажимаю, обвариваю там в 3-4 местах. Я по кругу не буду. А потом со временем, может быть, если придется, срежу. Болгаркой срезал и нахер. В общем, вот так. Так, все, прихватил. Ну, вернее, прикрутил. Сейчас я сваркой прихвачу это дело. Так. Так, напряжение надо дать побольше, чтобы лучше проварилось. Еще не подключил там переноску. Ну что, с Богом, будем варить.
Сейчас болт сниму, еще подоварю там. Болт нагрелся. Вот и все. Сейчас я отключу. Аккумулятор надо обязательно отсоединять, чтобы не накрылся. Вот сейчас покажу, что я тут намастерил. Вот колечко. Плохо, хорошо приварил. Как-то приварил. У меня тут черная краска есть, я покрашу. Сейчас я болт не найду. Куда я дел болт? Вот он. Вот и все. Вот так будет болт. А ну, с той стороны видно, сколько там остается. Ну, хватит там, короче, резьбы. В общем, посмотрим, что из этого рая получится. Если что, все срежу. Ничего я, конечно, срезать не буду, все будет нормально. Не первый раз. В общем, вот так. Так, ну, коль я уже сюда залез, все там уже поставил, подвеску. Подвеску поставил. Все там уже покрашено. Сейчас я вот залезу, если туда покажу. Покрашено. Еще не затягивал.
Ну и по ходу залез в тормоза. Получилось так, что вот залез в тормоза. Я в одного ролик смотрел, там втулки какие-то металлические, смазки нет. В общем, разобрал. Вот тут получается вот такая вот чепуха. Она вот туда вставляется. Вот в эти отверстия. Тут просто резинка. Все. Вот она вставляется. Ну, думаю, может быть, тут где-то что-то тарахтит. Сейчас я немножко смазки положу. Вот так вот. Немножко смазки положу. И все. И назад соберу. Практически тут, в общем, ничего тут нету. В общем, барабанить тут ничего не стучит. Вот оно вот так вот собирается. Ну вот как оно тут есть. Практически тут нечему барабанить. В общем, все сейчас назад соберу, поставлю накладки. Ну вот я в одной накладке вот вычистил паз, тут мусор. Сейчас вот в этой тоже вот сейчас прочищу этот мусор. Она немножко притормаживала, вот этот диск немножко притормаживал. Тот свободнее крутится. Ну так, все тут нормально. В общем, везде залазю, смотрю, потому что замахал этот стук уже. Уже, как бы, так сказать, и не один год. Барабанит и барабанит. Не одно, так другое. В общем, все равно буду везде лазить, все равно все найду. Никуда оно не денется, все равно все устраню. Ну, вот пока все. Ну что, уже вечереет. В общем, не буду я дальше лазить. Сейчас ставлю на колеса. И хочу посмотреть, будет барабанить. Уже это надоело. Поднимать, снимать, поднимать, снимать. Ну, что-то так спортивный интерес. Кстати, вчера там парень, не знаю кто, но человек там написал за это самое, за чистку форсунок. Есть там обратка, нету обратки, там бензина. В общем, не знаю, он там собирался почистить форсунки. В общем, вот эту вот чепуху я доливал. 5,5 лет проездил. И форсунки оказались чистые. Вообще чистые. В общем, рабочие, в хорошем состоянии. 4,5 года я на них проездил. Сколько там до меня на них ездили, не знаю. Единственное, что была резинка чуть-чуть там надорвана. В общем, 1000 рублей я заплатил, проверили, сказали, все хорошо. Теперь я знаю, что за 1000 рублей я знаю, что капитально. Теперь я вот этому вот доверяю. Это мне когда-то подарили. Ну, такую подарили, а потом я покупал. Это не принципиально постоянно доливать. Я там доливаю, там, ну, когда забыл. Ну, обязательно перед заправкой, чтобы хорошо вымешалось. Вот этот стаканчик на 10 литров. Тут я не знаю, сколько тут его. 1 литр. Литр, короче, намного хватает. Опять же, повторюсь, не всегда я доливаю, потому забываю. В общем, купил, я не знаю. Его вот этот я, наверное, в том году купил. В общем, еще что-то там есть. В общем, форсунки чистые, чистенькие, идеальные. В общем, чтобы не заниматься, то разная чепуха. В общем, покупал я в начале где-то 800, по-моему, цена была 800, а сейчас до 1600 выросла. Ну, последний раз я не был, не знаю, может быть, еще подросла цена. Ну, 1600 последняя цена была. Ну, дай бог с ним, оно почти на год хватает. Так, ну что, собираю машину, будет стучать, не будет стучать. Я уже не знаю, наверное, года 2 ковыряюсь, ищу, что стучит. Уже там все попеременял. Дело в том, что когда ехал, вот, вчера ехал, вот с пассажирской, прям под сиденьем стук был. Я уже думаю, неужели там сайлентблок, я же его смотрел, он был целый, нормальный, на подрамнике. А тут же как раз и рычага сайлентблок.
Вот это, что я показывал, в общем, там 1,6, больше диаметр на 1,6. В общем, 13,6. Надо 12, а там 13,6. Может быть, это... Ну, с одной стороны, болт был затянут. Не знаю, я его отпускал. В общем, туговато откручивал. В общем, сейчас посмотрим. Соберу, выйду и посмотрим. Так, ну вот и все. Нет металлического стука. Дорога тут, конечно, не очень. В двери что-то это тарахтит. Ну то стекло или крепление. В двери, в самой двери. Ну, интересно. Что-то, может тут что-то болтается. Ну, вроде бы там ничего нету. А так нормально. Все, уже пропал металлический звук. Тоже барабанил. А то уже такое в бардачке там где-то что-то. Все, того стука нету. Все. Вон, пожалуйста, дорога какая страшная. Все. Ну, обыкновенный шум, как и должен быть. Так что вот такая беда получается. Вот, сейчас опять дорога. То там люди стояли, я телефон убрал, а то еще подумают, что я их там снимаю. Нахрен они мне нужны. Все, то, что осталось, это в дверях, там обшивка. Вот эта чепуха, я ее клеил. Сейчас, наверное, опять поломалась. Вот это вот по углам в стеклах. И с этой стороны вот дребезжит. Это все мелочи. О, даже приятно такое. Что раз и стука нету металлического. Ну, молодец я. Хоть раз добился. Ну ничего, это ремонты не закончились. Еще глушитель, задний багажник, потом проводка с задней двери, там что-то стало замыкать. В общем, тут еще есть чем заниматься. Тут роликов еще наснимаю. Вот так. Короче, все. Все. В общем, все. Классно.